Всем привет! Прививочный нож с косточкой для отгибания коры. Черный нож — это итальянская фирма, два вала. Вон они там виднеются. Красный — это швейцарская фирма, Victorinox. Здесь высокоуглеродистая сталь, здесь нержавейка. За таким лезвием надо ухаживать. Или вот так оно чернеет. Ну, имею в виду, ухаживать после работы надо бывает вытирать. Но это не мешает, ну просто неприятно. Это нержавейка, как я сказал. Но нержавейка не такая твердая, как это лезвие. Но тоже, поверьте моему опыту, тоже достаточно, в нержавейке тоже достаточно твердости. Так, насчет удобства ручек. Итальянец опять выигрывает по-любому. Однозначно. Так, здесь ручка, если сравнивать с такой, без косточки, то эта ручка гораздо шире, ощутимо шире. Был у меня еще Victorinox без косточки. И там ручка такой же ширины. Ну, я бы сказал, нет такой ощутимой разницы. Точно такая же. Если сравнивать сами косточки, то вот на швейцарском косточка тоньше. Есть резкость, видно. Так, что касаемо цены. Сейчас курсом доллара такая неразбериха. И, в общем, обычно этот нож был дешевле итальянца. На данный момент швейцарский нож дороже. Эти сейчас дешевле. Я смотрел по магазинам. Наверное, на них уже поднялась цена, а здесь только пока остатки. Так что имейте в виду. Этот сейчас стоит в районе 4000, где-то 3700. Этот в районе 3000. Так, хотел сказать еще насчет косточки. Нужна она или не нужна? Ну, вот нож с косточкой почти в 2 раза дороже, чем нож без косточки. Но вместо косточки можно использовать вот такую лопатку. Такое бывает в наборе для пластилина, в школьном наборе. По своему опыту скажу, извините, что это не хуже. Ну, хотел еще этот Victorinox сравнить с ножом, который без косточки, но что-то я его не нашел. Ну, по-любому итальянец выигрывает. Так, швейцарцем я уже попользовался. Итальянец вот прям новенький. Кстати, упаковка его вот такая целлофанка. Есть у меня чек и хочу его проверить. Какая на нем острота с завода прям.
У нас швейцарцы. Так, не уходите далеко, я его сейчас пройдусь им на коже. Так, смотрим, творит ли кожа чудеса. Ну, нет. На швейцарце это заводская заточка, еще я сделал несколько прививок. Ну, вроде что касаемо пружины, на итальянце она более жесткая. И это важно бывает. Пружина должна быть жесткой. Иначе во время работы хопс и может закрыться. Так, еще хотел сказать о форме лезвия. Вот это лезвие, вот этот носик, он нужен для отгибания коры. Ну, тогда вопрос, для чего нам еще эта косточка? Плюс ручка шире и цена почти в 2 раза больше, нежели вот такого ножа, без косточки и с более аккуратной ручкой. Здесь нет чем отгибать кору. И как бы более рационально о наличии косточки. Ну, чисто мое мнение, что с таким лезвием, ну, неправильно, что есть косточка. Но если есть деньги, то пусть лучше будет в запасе косточка. Если вас не смущает ширина ручки. Вот так еще. На этом все. Всем здоровья. Всем пока.